Меня зовут Эд, и сегодня я записываю очередную порцию рецептов, советов, фишек для вашего здоровья и красоты. Сегодня я поведаю рецепт отвара, малоизвестный, но эффективный рецептик от сухого кашля. Все вы знают, что сухой кашель неприемлем вообще. То есть должно обязательно, так сказать, отхаркиваться мокроты. Поэтому сухой кашель, если у кого-то когда-то возникнет, его надо обязательно лечить и хотя бы переводить в стадию, когда выделяется мокрота. Итак, сейчас рецептик, если у вас кашель или кашель сухой. Возьмите 10 фиников, плодов финиковой пальмы, продаются в супермаркете любой консистенции, то ли замороженные, то ли сухофрукты. Желательно, чтобы они были красивые и побольше. Дальше берем 500 мл хорошей воды, я имею в виду хорошей, это фильтрованной чистой воды. Засыпаем туда эти 10 штук фиников, нагреваем до кипения и кипятим на очень медленном огне, томим, так сказать, еле-еле, чтобы булькало. 30 минут. После этого осторожно охлаждаем, и такой раствор уже является целебным для вот этой проблемы сухого кашля. Необходимо потом, когда раствор охладится, обязательно его профильтровать, и теперь он уже точно готов. Принимать его необходимо примерно по 100-150 грамм, желательно через какие-то участки времени, например, каждые 2 часа. Желательно потом 40 минут не пить и не кушать. Принимать обязательно в теплом, даже в горячем виде. То есть, если он у вас остыл, чуть-чуть подогрейте этот целебный состав и просто пейте. Вот такой прекрасный редкий рецептик с экзотическим фруктом от такой неблагоприятной проблемы, как кашель или еще более сухой кашель. Все, на сегодня все. Будьте здоровы и смотрите мои рецепты дальше. Подписывайтесь, ставьте лайки, задавайте вопросы. Отвечу каждому. До встречи на моем канале. Удачи вам всем и мир вашему